Тёма, Что? где это мы? В лесу? Ага. Кто это нас заведил? Не знаю, кто это нас завел. Что у нас случилось? Да я сам не знаю. И как мы тут оказались? Ой, моя голова. У меня тоже голова болит. Странно, вокруг никого нету. Везде только лес. Да. Тёма, нам надо скорее возвращаться домой. Пошли найдем тропинку. Давай. Эй. Что за лес такой? Ни одной тропинки нигде нету. Не знаю. Он что-то назовет эту сигарету? Не знаю. Возьмем? Возьмем? Артём, слышишь? Какой-то звук. Откуда звук идет? Пошли посмотрим, где он. Тихо. Слушай внимательно, откуда этот звук. Где-то что-то звонит. Этот звук где-то тут. Очень. Давай послушаем. Давай. По-моему, звук исходит от этого дерева. Пошли обойдем его. Давай. Звук все усиливается. О, смотри, пойдем. Тёма, смотри, какая большая нора. Да. Сын, это ну. Артём, я боюсь. А давай я туда ну-ка. Давай. Нет, Артём, я не могу тебе этого позволить. А вдруг там кто-то есть? Давай уже лучше я. Давай. Я ничего не могу нащупать. Она очень глубокая. Что? О, что ты нашел? Что? Покажи. Не знаю, сейчас попробую достать. Пока что не получается. Давай попробую еще раз. Дай попробую подкопать. Давай. О, Да,
получается достать. И мама? Кто-то достал. Что это? Смотри. Телефон? Что? Что? Кто это? Кто это? Алло. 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 Тут кто-нибудь есть? Тут есть? Алло. Алло. Вас нет. Вас нигде нет. Вам никогда не выбраться из этого леса. Вас нет.